Песня «Счастливый путь». Уже в самом имени этой песни есть и счастье, и путь. Уже само имя этой песни говорит нам о возможности, сказочной возможности счастливого пути. В том, как исполнена эта песня поэтом и феей, чувствуется, что они идут по этому пути. И как полнится счастьем они от этого, которым щедро делятся и с нами. Эта песня как инструкция. Волшебная инструкция по преображению жизненного пути в счастливый. И как во всяком руководстве, здесь все важно. И нет мелочей. Это и определенный настрой, и шаги, которые необходимо сделать. И прекрасный результат. Сказочная цель этого пути. Звучание песни, голоса исполнителей наполняют душу бодростью духа, уверенностью, жизненной определенностью. Когда поэт и фея поют «Мы взойдем», нет никаких сомнений, так и будет. И рождается огромное вдохновение следовать за ними. Каждая новая встреча с этим произведением поражает мудростью и наполняет душу восторгом. Ведь каждая строчка в этой песне в сжатой афористичной форме таит в себе неописуемые глубины, которые при встрече открываются новыми гранями чувств и знаний. Строки этой песни, как девизы, продолжают звучать в сердце еще долго после прослушивания. Удивительное открытие дарит еще внимание к тому, кто и какие строки исполняет. О чем поет поэт, что проникновенно ведает фея. Внимание к этому наполняет душу и по-новому открывает образы героев и даже саму элегию любви.